нормально. 25. 30. Параметры конструкции ракеты-носителя в норме. 40. Стабилизация изделия устойчивая. 50. Давление в камерах двигателей в норме. 60. Ангар, впрыскание вращения в норме. 70. Полет нормальный. 80. Параметры системы управления ракетой-носителем в норме. 90. Двигатели первой и второй ступени работают нормально. 100. Параметры конструкции ракеты-носителя в норме. 110. Ангар, впрыскание вращения в норме. Есть взрослый усад. 120. Есть выключение двигателей боковых блоков. Есть отделение боковых блоков. 130. 140. Параметры конструкции ракеты-носителя в норме. 150. Двигатель второй ступени работает нормально. 160. Есть сброс сбора головного обтекателя. 170. Параметры системы управления ракетой-носителем в норме. 180. Стабилизация изделия устойчивая. 190. Параметры конструкции ракеты-носителя в норме. 200. Двигатель второй ступени работает нормально. 210. Параметры системы управления ракетой-носителя в норме. 220. Полет нормальный. Время КП 12 часов 42 минуты 40 секунд 496 миллисекунд. 230. Стабилизация изделия устойчивая. 240. Двигатель второй ступени работает нормально. 250. Тангаж, рыскание вращения в норме. 260. Параметры конструкции ракеты-носителя в норме. 270. Параметры системы управления ракетой-носителя в норме. 280. Прошел гарантийный наддув бака окислителя третьей ступени. 290. Есть запуск двигателя третьей ступени. Есть выключение двигателя второй ступени. Есть отделение второй ступени. 300. Есть сброс панели хвостового отсека. 310. Стабилизация изделия устойчивая. 320. 120. Параметры конструкции ракеты-носителя в норме. 230. Двигатель второй ступени работает нормально. 230. Параметры конструкции ракеты-носителя в норме. 230. Параметры конструкции ракеты-носителя в норме. 230. Двигатель второй ступени работает нормально. 230.
работает нормально. Параметры системы управления в норме. 350. Полет нормальный. 360. Тангаж, рысканье вращения в норме. 370. Параметры конструкции ракеты-носителя в норме. 380. Двигатель третьей ступени работает нормально. 390. Параметры системы управления ракеты-носителя в норме. 400. Стабилизация изделия устойчивая. 410. Полет нормальный. 420. Тангаж, рысканье вращения в норме. 430. Двигатель третьей ступени работает нормально. 440. Стабилизация изделия устойчивая. 450. Полет нормальный. 460. Параметры конструкции ракеты-носителя в норме. 470. Двигатель третьей ступени работает нормально. 480. Параметры системы управления в норме. 490. Стабилизация изделия устойчивая. 500. Полет нормальный. 510. Тангаж, рысканье вращения в норме. 520. Параметры системы управления в норме. 530. Есть выключение двигателя третьей ступени. Есть отделение транспортного пилотируемого корабля «Союз МС-18» номер 748. Транспортный пилотируемый корабль «Союз МС-18» выведен на орбиту искусственного спутника Земли. Репортаж о запуске транспортного пилотируемого корабля «Союз МС-18» номер 748 окончен. Конференция закончена. Предварительно.